Есть хороший парень, не сносит крышу, отвечает быстро, не ждешь 100 лет. Он тебе 1 000 000 стихов напишет на одно простое твое «Привет». Он звонит стабильно 2 раза в сутки, говорит, чтоб зонт взяла, если дождь. Вроде шутит неплохие шутки, он твоя судьба, как же ты не поймешь. Ну а ты любишь грозу района. Нет, стихов не пишет. Да ну и пусть. Бить посуду, ругаться, все это вам знакомо. Только с ним по обрыву и идти не боюсь. Он в соседской клубе сорвет ромашки. Я прекраснее их и не знаю цветов. Он предложит ночью свою рубашку. И она будет лучше любых цветов.